Ми дякуємо Олі за смачні сніданки, за такі а, смачні початки дня. А в нас в студії, як ми обіцяли, вже з'явився громадський активіст Геннадій Мироп... Миропольський. Миропольський так. А зараз будемо говорити про історію Сум, про старі фотокартки. У Нас так багато сьогодні цікавого. Доброго ранку. Доброго ранку. Да, а, Доброго. Як було сьогодні прокидатися? Чи взагалі вам це, це в новинку? Чи ви я жаверник, тому я встаю завжди рано, у мене немає проблем. От, як я вам заздрю, чесно кажучи, дуже-дуже заздрю з цього приводу. От, ми говоримо сьогодні про те, що ви от почали збирати фотокартки старі сум, старих сум там різних періодів. І, е, власне, це не просто фотокартки, ви також робите до них описи. От, е, от... чому, власне, от... Розкажіть, як виникла ця ідея? Чому ви вирішили збирати фотографії? Я, давайте Діло в тому, що я якраз їх не собираю. И фактически всю работу огромную, там, сказать, ну, во-первых, нужно благодарить фотографов, а во-вторых, всю огромную работу, потому что их собрать уже кто-то сделал. То есть вопрос заключается в том, что эти фотографии старых сумм лежат где-то в одном месте, в нескольких местах. И это как куча. И смотреть их очень неудобно, потому что через 20 минут ты уже все потерялся. И все, что я делаю, на самом деле, это вообще... Там, имеет весьма отдаленное отношение к истории Сум, потому что я вообще не историк и, и, и даже не претендую быть историком. Все, что я делаю, это я эту кучу, и надо за... просто разложить так: это туда, а вот это тот домик уже была фотография, а вот эта улица Троицкая, а это еще раз Троицкая, а вот этот домик Соборный. И ты вот пока ее раскладываешь, у тебя возникают вот такие мои кучки с домиками в разных разных, как грубо говоря, как твой, вот если ты смотришь свой семейный Альбом я, за разные годы. Хотя возникает по разным местам. Вот целые вот такие вот истории. Собственно, в этом и есть мой интерес. То есть, вот это я делаю. А поскольку, я надеюсь, что это интерес не только мой, поскольку я эти фотографии, естественно, размещаю на карте, ну, на Google, и открыл Вики. Опять же, это общий проект, это не я. То есть, не в смысле, что там я. Я завтра перестану кто-то делать. Я надеюсь, найдется кто-то, кто будет это... Кому да. тоже будет это да, интересно. Да, кому это будет интересно. Да. А как вы, в до этого пришли? Как вам это стало интересно? Ну, вы знаете, я не знаю, как приходят идеи. То есть, вот так вот и приходят. То есть а это... захопливалась историей раньше, может быть? Нет, просто? нет. Я могу вам сказать совершенно определенно, что если бы я хорошо знал историю Сумы, я бы, точ... Сума, я бы точно этим не занимался. То есть... Я ее знаю плохо. Сумма я знаю плохо. И тому текало, И так? поэтому, еще раз, а тексты, которые там возникают, во-первых, я просто понимаю, что какой-то комментарий там нужен. Я стараюсь избегать, ну, во-первых, сам я вообще почти не, так сказать, я не историк, я не знаю. То есть я ищу какие-то источники. Они, к сожалению, тоже разбросаны в то есть в замечательные хронические материалы в «Вашем шансе», в «Данкоре», в «Панораме». То есть они все разбросаны. То есть стараешься просто найти что-то, вставить со ссылкой. И вот это, грубо говоря, что касается текста, это максимум, что я могу себе там позволить. Угу. А бывают бачили какие-то такие вот проекты, может, в других местах, або кто-то есть рассказывал вам что-то подобное? Нет, никто мне не рассказывал об этом. А проекты как? Я думаю, что... Значит, как это вообще возникло? То есть я см... у меня в Фейсбуке постоянно мелькают разные там вот фотографии старость друзья там альбомы а, я просто заинтересовался тем как грубо говоря надо разместить на карте потому что я не могу люди пишут что это такое какие-то названия переулков я вообще не понимаю и так опять же по совету я выяснил, что существует специальный ресурс, Сепиотаун, для старых фотографий это международный ресурс, ну, то есть обычная гугл-карта, как бы, но приспособленная для того, чтобы туда вешать фото, и с пояснениями, и так далее, и так далее, и так далее. А, поэтому ответ на ваш вопрос сделали кто-то это, я вас уверяю, что в Лондоне, да. Ну, а в Сумах нет, ну ничего страшного. Вот mm -hmm. ну, мы нашли цей сайт и много yeah. тут фотографий. А сколько зараз от, на, на данный момент фотографий по месту Сумы вы О, я не я не веду такой, ну я думаю, что там. Ну, проблемно. Ну, ну, не знаю, до, до двух сотен. Там, yeah. ну как, вот я говорю, ты как как работа идет? То есть вот перед тобой гора фотографий, ну я условно говорю, mm -hmm. что ты в интернете, альбом чей-то, там две тысячи, и ты идешь о. Это и в ту статью Вики, и вот туда на фотографии. Но понятно, что одни и те же места очень часто фотографируются mm -hmm. в разные годы разными фотографиями, потому что они, например, рельеф выигрышный, дает красивый вид. И с этого места фотографы в начале 20 века и в начале 21-го разные, любят фотографировать это. Понятно, что это... Ты не можешь разместить там пять фотографий, ну вернее, ты можешь, но это будет просто каша. Из этих пяти ты просто размещаешь на карту одну и даешь ссылку на статью в Википедии, uh -huh. а там уже можешь делать там. Много фотографій, так. Да. А як обираєте саму ці фотографії, як ну, якщо їх багато з цього місця? Ну, это лічний вкус просто. Угу. Да. Просто, просто коли ще да, так. Угу. Да, да. Ну от ми знайшли, підібрали фотографії Харківського моста. Да. <кхем> от, це приблизно Юй, який, який поїхав. Це якраз Харківський мост, перший, який ну, Харківський. Який тільки з'явився, так? Так, да. перший, который ми переходимо, сліва на картинки, вверху, это. здание нынешнего художественного музея. Музей. И это одна из первых, грубо говоря, историй, которая вот сложилась, потому что Харьковский мост любили фотографировать. Он много раз менялся. И, знаете, когда вот складывается история про несколько фотографий, то есть как, вот биография моста, то есть это mm -hmm. вот фотография, грубо говоря, там вот, вот, вот в таком году, в таком, в таком, mm -hmm. и очень, на мой взгляд, красивая история. Мост тогда-то, мост тогда-то, mm -hmm. мост тогда-то, мост тогда-то, да, да. Вот, я вообще декольку фотографий, это деревянный мест, так? Да. видно вид способ Преображенский собор. Да, да. А это, если стать, вот зараз... На мануфактуру? На мануфактуру, да, да это, это взгляд с на мануфактуры, на то, да, конечно. О, далее вот такой же мист, да, так, это бетонный, а со стороны парка, со стороны, mm. Ну, mm. Ну, uh, вот где hard сейчас hard or, памятник, кажется, где-то вот оттуда. Mm. Ну, это вот. Я mm. уже mm. начал разбираться сам. Это тот же бетонный мост, но разрушенный во Вторую мировую войну. <laughs> И до да, с того самого да, приблизительно. Да, приблизительно. Да, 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 да. вот. Это уже восстановленный после э, Второй мировой войны мост но еще не современный, потому что не расширенный, насколько я понимаю. Uh -huh. И, наконец, там сегодня его просто расширяли, там пристраивали. И, наконец, сегодняшний. На well, самом деле... же с... за. Да, да, да. То есть понятно, что пока ты разбираешься, там будет это пополняться. То есть, если uh -huh. ты увидишь что-то, ну, есть, понятно, дубликаты, ты не будешь их туда ставить. Uh -huh. Но если что-то, какой-то момент биографии, обязательно поставь. мені буде приятче. Тобто кожен може, кожен може, абсолютно кожен. Да. От, от ці статті віки, там, ви дописуєте сюди і mm. просто а, от, особливість Вікі, що може кожен, кожен да. Редагувати, редагувати. кожен дописувати. Точно так же, як і з фотографій може кожен. Да. Редагували от ваші тексти після вас? Так, да, звісно, у мене ужасний український язик. <гум> і я вдячний людям за те, що вони роблять це незаметно. <гум> Вот, можно, например, например, выпадковая статья, да, а, mm -hmm. и нам выдаем «Миколаевский лужок. О, это повезло, там много чи, фотографий. Чем перенаправить? Вот, можно посмотреться Ну, тут лишь одна, сдается фотография. Пока, да. Поки Як... Одна и вона пока еще без опису. Да, ну потому что вот я говорю, как работа идет. Ты увидел фотографию, ты же потом не будешь к ней возвращаться. Mm -hmm. Ты отвел под нее статью поместил туда фотографию. Статья – это условно, понимаете? То есть ты же не собираешь как диссертацию. Через там три недели, если что-то появится из Лужка, там будет уже три фотографии, пять фотографий, семь. О, и тогда ты понимаешь, что можно как-то обвязать, где-то найти какую-то справку, добавить текст. Вот угу. так. А может кто-то приеднаться до этого проекта? Чтобы бы я, я, Да, нет, разом. я бы очень хотел, чтобы это случилось. Еще раз. Это вики-проект, то есть вики, он ориентирован на любого, то есть любой заходит и начинает. Ну просто вот каждый может радоваться, а может кто-то просто потроллить, знаете, вот что-то неправильно написать, может быть Но... такие. Не Нет, ну к этому я приезжу взрослый человек, я к этому привык, это, а, это не страшно. Угу. От Вам пишуть нам наші глядачі і дякують вам за те, що ви робите от таку справу. А дуже добру справа, подякую вам від сумчан. Від сумчан. От, в принципі, нам можуть писати і передавати от такі от так. привітання чи побажаннячка. От, а, а взагалі, от ваша робота, я так подивився по Фейсбуку на вашій сторінці. От майже от там багато, багато, багато хто дописує. А от ви викладаєте фотографію, і якщо не знаєте, так? И много кто пишет. Да, в этом смысле помогает. мне очень помогают люди, которые ну, краеведы, не краеведы, а обычные как бы люди. <laughs> то есть краеведы необычные, а все остальные. Да, мне помогают очень много людей, потому что по, по фото не всегда определишь, откуда вообще это снималось, что это за вид, как это вообще, где это было. Mm -hmm. То есть несмотря на то, что надпись там иногда есть на, ну, на фото, но ты смотришь, ты не узнаешь, ну, не веришь надписи. Ну, не веришь. И люди помогают, конечно, конечно, okay. да. А не думали как-то собрать все эти фотографии и выдать другам, каким-то верникам? это же смысл как раз в том, что это не книжка, которую надо где-то купить. Смысл как раз в том, что, что это онлайн, ты идешь со смартфоном по городу и ты видишь это все. Uh -huh. А если можно, можно создать отдельный сайт? Може створити э, спеціальну програму на смартфон, як от ви от говорите. Окрема програма. Зараз же багато технологій. Аж, да, yeah. їх по суму, якщо будуть приїжджати туристи до Сум, то зможуть просто по цій програмі дивитися, як. Вообще Взагалі, вони, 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 вони вже раніше. зараз по посіпята можуть йти. тобто вони всі відкрили, вони просто йдуть по карті, бачать фотографії, а фотографії там якесь кратке описання, і опять же, ссылка на віки. Тобто, це вже зараз. Так что надо приглашать людей из Лондона, пусть приезжают. И порівнюють, как у них там развивается, и как у нас. Так, а вот вы уже посмотрели столько фотографий в старых сум. Есть какой-то период в истории, которые вам понравится наиболее? Каких вот сумм наиболее Нет, речь идет... Нет. что значит нравится? Нет. Я просто, опять же, я прекрасно понимаю, что то, что нравится мне и людям, это отретушированный вид на старые... Но я понимаю, что жизнь-то была не такая. Ну, угу. Старые фотографии начала 20 века, они, конечно, красивые, они многие, отретушированные, там, детали убраны и так далее. Но дело в конечном итоге там не в этом. Ну, не в том, какие... Я знаю, так сказать, как можно любую фотографию сделать красивый вид. Нет, дело не в этом. А мне нравятся истории, которые возникают. Знаете, это как... Действительно история... Тын-тын-тын-тын-тын-тын, и оно вот нанизалось. Mm -hmm. Это красиво. От, так. ну що ж, я думаю, що е, це дуже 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 хороша, дуже цікава справа, по-перше. Е, варто зайти, подивитися ці фотографії, тому що так, варто... розібратися трошки в історії сум, подивитися, як вони виглядали раніше. Ми надіємося, що ваш проект буде розвиватися. Може буде окремий сайт, може буде е, програма. Я думаю, що вам цьому допоможуть е, е, е. не байдуже. Я, я впевнена, що от, е, ця ініціатива знайде своїх прихильників, бо насправді дуже багато в сумах людей. От і серед моїх знайомих, які е, е, самі от часто переглядають інтернет в пошуках старих фотографій, бо цікаво. Подивитися, yeah. як було раніше, цікаво, які історії були раніше в місті. Що ж, ми дякуємо вам, дякуємо Геннадію Миропольському за те, що завітав до нас, розповів про такий проект. А і я надіюся, ви більше дізналися про нього і приєднаєтеся також. Що ж, а ми будемо переходити до нашої наступної рубрики, яка називається Ранковий бар. Дивимось.